Ты не все, ему не мог уже на пару секунд залить. Я пытался понять, с чего ты взял, что они материализовались. Свети все лежат в пакетике. Они не похожи на что-то как бы, ну, не знаю, неестественное. Наоборот, да, потому как они поняты, потому как они лежат в пакетике, который пропитался в вполне разумно предположить, что они в этом пакетике пролежали уже не один день. И как бы... Если они материализовались, почему именно в таком виде они могут из восьмировых театр так працюют, сидит, ситку, что спитку их варианты. Но так нужно выбрать брать э, ну, и бить, почти, ну, почти играть, друзья не знаю. Так ты ну, же разница, ну, разница. нет, но ну разница есть, потому что мозг сразу там простраивает кучу этих вариантов, еще простраивает кучу дополнительных вариантов. Подсознание так работает, что если ты допустил, что а, она, допустим, материализовалась, то даже если ты сознание не востребуешь эти результаты, то все равно подсознание там уже сформируется куча а, разных сценариев, как именно она могла материализоваться. И зачем это ты перегружаешь? Это все равно как если на компьютере включить вообще тысячу программ сразу, и он будет там ползти это делается. Делается фантазия. Ну так смотри, с одной стороны есть аум артасия, которую нужно изучить и понять. А с другой это стороны, делается. есть бессмысленная фантазия. Ну, вот, продумал ты, как свечка материализует, и что дальше? И то, и то, и это начало, это не, не, никак не реально. Никак нет, даже близко нет. Что? Даже с биологической точки зрения. Ты знаешь, что есть две сигнальные системы? Центральная и прозрачная? Я не за нервную систему. Это сигнальная система. А если а сигнальные и... системы? А, а, первая и вторая. Еще, еще, еще. Первая сигнальная система у людей, как у животных, это, ну если нас, там, допустим, режут, то рука отскочит от того, как ее режут, там и боль. Если там голод, то голод, то есть, ну вот сигналы такие вот. Это запах, это там увидели, мы что-то почувствовали, что-то. Вторая сигнальная система уже оценивает звуки не просто как звуки, не по громкости а по смыслу. И оценивает картинки и все в контексте какого-то смысла. Вот, допустим, животному то, что здесь что-то написано, оно не будет видеть, что здесь что-то написано. Просто зеленое вот что-то. Вторая сигнальная система, это чисто человеческая. Она реагирует на язык, на символику. И АУМ Арасия – это как раз программное обеспечение второй сигнальной системе. Вторая сигнальная система – это то, что только есть у людей, чего нет у животных. И у людей это не передается генетически. Вернее как, это в заархивированном состоянии передается и генетически, но разархивируется это только посредством а, общения с другими людьми. Вот если, допустим, ребенок родился и его учат родители, то его генетически заархивированные знания с опытом использования этого языка разархивируются. Если не учат родителей, то, так сказать, потом его и уже... Ну да. Mm -hmm. Так вот, поскольку сейчас в детство учат не настоящему программному настоящем программном обеспечению, а урезанной версии, то и люди мыслят неправильно. Для того, чтобы мыслить правильно, нужно свою вторую сигнальную систему проапгрейтить в соответствии... То есть установить обновление нужное. Я апгрейчу, но не... я... я не знаю, что хочу бачить за твой Я зараз не знаю, сейчас думаю, что самое... Вот, äh, еще это... вчера äh, мне интересный был опыт, когда один знакомый прислал мне видео Кажется, Андрея Вербы, знаешь, такого йога Остовского. Йога по-взрослому его, может, это эта штука называется. И там, с одной стороны, я чуть-чуть не понял, почему этот знакомый выбрал именно его и именно это видео в качестве того, чтобы его прокритиковать и узнать мой критический анализ. Потому что на самом деле у него видео же это не одно, а у него куча видео. И чем это видео было хуже остальных его видео или лучше, к примеру. А с другой стороны, пока есть всякие там носатофонемки и прочее, и прочее, пока пятибраты водятся, пока там шиншуки и прочее, то критиковать этого, ну просто это как-то... Это все равно, как, не знаю, критиковать почти здорового и пытаться его лечить от мозолей, когда рядом вообще полузагнившиеся мертвецы лежат. Но ну, он прислал мне вот этого человека, и там он вначале говорит здоровые вещи, в принципе, что как бы настоящая вещь. Ну, он, правда, эти здоровые вещи пересказал, однако прокритиковал, что вот есть некоторые учения, которые говорят, что как бы в любое знание нужно посвящение. То есть такое то что он против этого. Хотя это глупо, потому что, ну вот если мы идем по рынку, и там, к примеру, лежат фрукты, там на них же не написано не трогать, а с другой стороны, если мы их возьмем, это будет воровство. Потому что за них там надо заплатить и как бы столько, и в той эволюции, в которой скажет продавец, к примеру. Но это отдельная история. Так вот, в конце, когда я ему написал свои критические заметки по поводу этого видео, он там тоже начал о том, что да, все, иллюзия, да что ты там в историю сдаешься. И самое, что мне понравилось в том, что он написал, что то, что в ведах описано сотворение Вселенной, это так примитивно, а вот он там уже от этого типа отрешившись, мыслит, как оно же там, что же оно там. Хотя у меня такое ощущение, что он вообще не читал ведического описания сотворения Вселенной, если он такое написал. Или читал, но не понял, о чем там шла речь. Потому что сколько лет я читаю текст тексты сотворения Вселенной, а постоянно что-то новое нахожу. Больше того, когда вот я взял текст Мартьяна Вершицкого, как можно представить железобетонный каркас здания для понимания сосветотворения. И дальше читаю один гимн, и условно говоря, а в этом гимне не есть каркас здания, а только общие как бы, контуры, плюс даются окна там, к первому, десятому и тридцать пятому этажу. И вот эти окна нужно выбрать и приложить к тому каркасу, который раньше уже в мозгах собран. И не только в мозгах, а желательно экскупировать на тонкие составляющие сознания. А в другом гимне, может быть, всего лишь там, не знаю, одна э, дверца от какой-то там подсобного помещения. Но все равно для целостности здания и это нужно. И вот так, э, читая э, те же самые другие гимны юридические по сотворению Вселенной, читаю тексты «Пирамид», читаю «Энума Элэш», читаю «Шейсоу Панишаду» и другие тексты, я постепенно выбираю вот те элементы, которые дополняют общую конструкцию, которую изложил Маркиян Гапшитский. Параллельно с этим смотрю тех же самых современных ученых, что они накопали уже. И э, дальше все это осмысляю, осмысляю. И э, где там примитивно, где там как бы это просто, э, ну, такого я не заметил пока. Наоборот, это все очень точно, очень возвышенно, И эту схему можно детализировать, детализировать чуть не до бесконечности. А с буквицей еще интереснее. Потому что в буквице там закодированы вообще и по сосветотворам, и по всем основным наукам. И косвенно буквица дает выход на сосветотворение, э, но ну не только на сосветотворение, а буквица дает выход и на осознание э, тонкоматериальных процессов в человеческом теле, и на соотношение богов тонкоматериальных явлений, физических явлений на земле, явлений в природе, каких-то местностей и много чего другого. А еще понимая, как эти буквицы составлялись в слоге, в корне, как это все соединяется в слова, это дает как дополнительные там разные элементы к тому зданию, которое символизирует со светотворение, как и к тому зданию, которое там по чакрам, которое по оптимизации быта и по многим другим направлениям. И все это, я считаю, важно, все это нужно, поэтому я Желаю тебе успехов в изучении. Um, of, of а какое это конкретное получение вы цитируете? А если? Что было Ну тогда, может, по сюжету и главное, какой вопрос и что с этим делать. Ну, тем самым ключевым вопрос у нас просто. И что? Ну а что, а были же ситуации, когда с ногами скрещивали всякие были? Ну, то что на него была наставлена кофта? Ну, ну что ж такое? А як, например, вот, что там а, князь мы э, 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 так, э, такую сброю для этих солдат различного вейска, что они как козы бегали по полю. То есть, вполне, как бы, вероятно, и другие варианты. Ну и, кстати, даже наши современники, которые разумные из нынешних людей, также, в принципе, понимают, что это спина люди, в основном. Вот Таяр мне как-то показывал, что там на доме уже пишут, рисуют свинью и пишут человек. То есть, Хотя некоторые в интернете на меня обижаются, что я свина людей называю свина людьми. Но с одной стороны, оно ну, и некорректно это звучит. Но с другой стороны, некоторые я... думающие люди сами к этой мысли приходят. И на домах, кстати, я потом несколько раз замечал, что рисуют свиньи и пишут человек. То есть свиночеловеки такие сидят. А тут я пока э, вас ждал, смотрю, что же у нас тут интересного в офисе лежит. Смотрю, о, священная конституция для святой страны. Только так думаю. Только, в принципе, страна-то святая есть. А живут то в ней те самые Финалюки. Ага. И кто это усвящает? Даже эти... Даже если там внутренность выкинем и поставим сюда вообще вместо этих листков в действительности поставим извест священную конституцию. Потому что здесь у него тоже свои некоторые мысли. Автор что написывал. Допустим, вот вынимаем, выкидываем, ставим извест. Но все равно, кто, кому она нужна. И обычная никому не нужна. Я там всяким киевлянам, когда обычно это цитировал, многим, и она кажется как что-то непонятное что не, я... не, не инопланетное. Так и Дальше тут смотрю. Регламент прямо международного такого вот объединения. Вас это? Я же и думают, а что ж тут такого, где, где же главное плоды вот этого всего? А то и нету, в принципе. Ну, да. Дальше тут. За один год образование для всей семьи. И такой эзотерик, и такой эзотерик. Если этот журнал вас потрясти, из него эти эзотерики осыпятся. Видите? И не Причем, вот, допустим, эту изучал заживо там. Некоторые, которые здесь находятся, также заживо изучал. Многие из них и крупятся, но едят и так далее. Вот, издание этого же журнала, эзотериков меньше не стало. Хотя ведь тут уже как приклеили, что они не сыпятся. Но зато тут я еще крестнейскую брошюрку нашел. И заметил, что у Прабхупады подпись даже длиннее моей. не знаю. Просто так думаю, что меня много людей критиковали, что у меня очень долгий писец, а держусь от покупателей, следовавшись. <существует> ну, что же что это означает? Ну, что ж это означает? такую... <существует> ну, вот то, что имеется в виду, когда рисуется, склиняет, пишет человек, оно и ставит за колечко. А мне неинтересно доказать, что это да. Ну, Но оказывается, вот некоторые еще для подписываются. А что за сюжет, кстати, в, в науке самосознания и профилактики, или нет, на там, где берут речки и сидят какие такие по огненному музыканты, темно холодные на э... Ну, а, вообще Прабхупада на своих книжках изображал разные сюжеты из Махабхара, Хазавадгиты, Шримад-Бхагаватам и других а, исторических, ну, таких мифологических, исторических текстов на которых основывается его учение. Я помню еще его старую версию издания книги, которую они назвали «Наука самоосознания». И там в центре изображался Ишну, в центре атома, на черном фоне. Ну так, а на Росгородсе там вот есть сюжет про идею, я не ведомость на такой руку... а ты имеешь в виду на украинских текстах? нет, прямо на русском все напоминаешь называется линковый так что там еще не перелат не знаю в общем поскольку это наверное, новое издание то мне нужно посмотреть потому что раньше кришнамецкие книги были такими что идет Просто ну, сама книга, у нее есть цветная отделяющаяся обложка и есть склеенная цветная страница. А все остальное на обычной бумаге и черной подделанной. Дальше кришнаистские книги стали печататься, что обложка уже сразу цветная но внутри все равно вклеены вставки с картинками. Сейчас вот еще что-то у них усовершенствовалось. Это, конечно, хорошо, но как бы, у них в смысловом плане сейчас никаких улучшений нет, и, и то, что получается новое, это получается труды учеников Прабхупады о том, как нужно читать книги Прабхупады а как бы я книги про Купады уже прочитал, и читать книги о том, что нужно читать книги, мне кажется, ну, не особо интересно. К тому же известный мой вопрос к это чего вы, допустим, схватились только за Бхагавадгиту, а ведь Бхагавадгита это не книга, ты знаешь, что это всего лишь глава такой книги. Махабхар. Да. Ты же на что ли? Ну, хоть сейчас не выводу. Хорошо, а как называется... Да, да, да. Да, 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 да. Как называется вторая основная Вторая их основная книга? Ромалин? Никак нет. Они не основываются на физических основаниях. Они основываются на около ведических поздних текстов. Ну, какая там может быть Куранда? Ну, Риги Так я тебе говорю, что они на Ведах не основываются. А, ну, тогда наука о вас Ну, да и нет. То есть у них идет основная эта с комментариями Прабхупада. Это один том. И у них еще есть там ее куча тому, а Шримад Бхагаватам. А, ну да. А я не сказал. Нет. <с <production> <с> <смех> mm, <смех> совсем нет. Так, а, а ты сюда такие субражения, то есть я Ты так не, не можешь. Сказать. Знаешь, ä, в Кришнаизме столько всяких музыкантов, столько еще э, в индуизме еще больше. Э, что зачем мне гадать, когда во-первых,